Привет! А у меня на кухне новый помощник – электрический чайник с цифровым сенсорным контролем температуры. Очень удобно, что это новинка, а Тайкук умеет разогревать воду до нужной температуры, ведь профессионалу важно готовить правильно не только горячие блюда, но и горячие напитки. Ароматно свежезаваренный чай – повод собраться за одним столом и сделать паузу на работе. Бодрящий кофе – отличное начало дня и приглашение к дружеской беседе. Каждый из напитков, если его приготовить правильно, соблюдая температурный режим заваривания, способен не только полнее раскрыть свой вкус, но и насытить организм полезными веществами.